Приветствуем вас на канале завода EasySteam. Меня зовут Никита. И сегодня пришло время провести розыгрыш и определить победителя. Будущего обладателя печи камина Monfort от компании EasySteam. Розыгрыш стартовал 14 декабря 2021 года. За это время, учитывая достаточно сложные условия конкурса, было подано не так много заявок. Мы проверили все заявки и составили итоговый список, в который вошло 16 человек. Все они выполнили и согласны с условиями розыгрыша. Каждому участнику присвоен номер от 1 до 16. Теперь с помощью генератора случайных чисел мы определим победителя. Победил участник под номером 7. Это Антошина Елена Алексеевна из города Ногинск, Московская область. Поздравляем победителя! В ближайшее время мы с вами свяжемся. А всем остальным участникам, принявшим участие в розыгрыше, мы дадим скидку 15% при покупке печи камина Monfort. Благодарим всех за участие. До новых розыгрышей!